Ну и обещанный Иоганн Себастьян Бах, вершина эпохи барокко, композитор, создавший, можно сказать, не то что эпоху, а вообще такой пласт музыки, на который практически вся остальная музыкальная культура последующих времен, в общем-то, и базируется. Он был великолепный полифонист, создал массу полифонических произведений и вообще развил принцип полифонии до высочайших, так сказать, высот. И все последующие композиторы, в общем-то, пользовались именно его достижениями, его разработками в области полифонической музыки. А я сыграю произведение, которое является собой заключительный цикл из его си-минорной сюиты номер 2 для флейты с оркестром. Бодинери называется. Шутка или скерцо. Пожалуйста. Ну вот в продолжение как бы этого такого уже темы импровизационной музыки, пока это я не назову джазом, потому что это все-таки скорее такая классическая музыка, но с элементами импровизации. Я исполню другое прекрасное произведение, уже немножко перепрыгнув в другую эпоху. Это музыка нашего земляка, замечательного композитора Петра Ильича Чайковского, 175 лет которому в этом году, кстати, отмечается. Вот. Ну и вот в связи с этой, так сказать, замечательной датой я хочу исполнить его анданте из 5-й симфонии. Небольшой фрагмент, всю я не буду ее играть, вот, а небольшой фрагмент из анданте 5-й симфонии, анданте кантабель оно называется, с небольшой, так сказать, собственной вариацией на тему Чайковского.
музыку великолепного французского композитора, представителя направления под названием импрессионизм. Вот. Ну, импрессионизм, все, конечно, знают, что это такой очень изысканный жанр, в котором музыкальными средствами композиторы пытались изображать различные даже визуальные картины и музыка с повышенной такой чувствительностью. Клод Дебюсси, пьеса под названием, это прелюдия номер 8 из его фортепианного цикла, в переложении вот для флейты. Кстати, флейту я беру очень редкую, это альтовая флейта. До этого я вам играл на флейте сопрано, или так называемый траверс, или большая флейта. А это флейта альтовая, она ниже на квинту от основного звучания и имеет очень интересный такой тон, намного глубже, чем у основной флейты. Итак, девушка с волосами цвета льна. Куда девушка с волосами цвета льна? Это вам наглядный пример. Здесь еще другая. Ну, немножко с льном тут проблемы. Ну ладно. Итак, девушка с волосами цвета льна. Клод Дебюсси. Thank you.